Ну, сложно сказать, ну, как бы у нас много было красивых бросков. Не хочу выделять на самом деле. Там и у Светы были красивые, победы, и у Даши, и у Георгия, и там ну, ну, не стоит это делать. Как бы ну, скажу больше, мы все-таки сильны коллективом, сильные команды. Этот успех ну вот как бы на самом деле успех четыре медали это успех украинского дзюдо, это не успех каких-то отдельных личностей, а успех именно всей команды, тренерского коллектива, коллектива спортсменов. Потому что ну, дзюдо такой вид спорта, хотя и индивидуальный, но без спарринг-партнеров, без доктора, без массажиста, это это ну, этого не будет. Каждый внес свою частицу в эту в эти наши медали, в эту победу. Естественно, приятно. И хочу сказать, что мы не будем останавливаться, будем строить еще более дружный такой коллектив, способный, чтобы все-таки э, в, Рио, о, не, в Рио мы уже не сможем, чтобы в Токио завоевать олимпийскую медаль. А Какая ставка в сборной была на командный человеческий турнир? Ну, традиционно мы в команде хорошо выступаем. В 2011 году были чемпионами Европы. В позапрошлом году была бронза, до этого были бронзы. То есть, мы ну, ставили, как бы, ну, хотели завоевать медали, так немножко курьезно, но получилось у нас выиграть медаль. вы сразу то что судьи могут принять Рішення не тільки про поразку окремого дзюдоїста з Азербайджану, але й про поразку всієї збірної з Азербайджану, да, тому що правила в командних страниця, що нельзя відказываться, если хотя бы один спортсмен відказується, всій команді зачитывається пораження. Це є ну, такое правило. И даже роздавали нам перед жеребьевкою, где было еще ну, всім представителям, де это было еще как бы ну, подчеркнуто, что в случае отказа поражені все команды. Це десантно ошибка, как бы не ротринец коллективу зборного Азібажана. Ну, бывает Ну, це повноцінне медаль збірну Україну. ребята отлично боролись, выиграли у сборной Германии 3-2, у сборной Венгрии 4-1, которая потом тоже стала бронзовым призером из другой подгруппы, из с грузинами в финале, скажем так, боролись на равных, проиграли 3-2, и там схватка с конецом не совсем, скажем так, была, ну, решение, вопросы возникают, ну, по решению, по решению ну, как бы победителя той схватки, поэтому считаю, что, наверное, заслужили все-таки какой-то, ну, немножко, и те же, те, те, три схватки с азербайджанцами, в принципе, ребята отборолись, на ну, наравне все схватки, и Хачатрян, и Коневец, и Кривчич немножечко совсем уступали, ну, так сложилось, как бы, ну, стоит только порадоваться, как бы Благодарить Фортуну, то, что она привелась к нам. Ну, Во-первых, якобы был травмирован э, на турнире в Дюссельдорфе, гран-при в конце февраля травмировался, полноценно подготовку не вел. Ну и скажу объективно, немножко снизил требования к себе. Если перед Олимпиадой этот сезон как бы ну, работал на 100%, то сейчас где-то ну, иногда бывает, скажем так, с прохладцей. но ну, и результат на лицо, как бы он вполне по силам было взять ему медаль, но он, к сожалению, остался лишь на седьмом месте. Знаете, как спортсмен молодой, не то, что разочарование постоянно Олимпиады, естественно, разочарование Олимпиады прошло давно, но, может быть, где-то не хватает мотивации. Думаю, что сейчас это поражение будет хорошей мотивацией. Ну, как, может быть, думал, что легко можно на старом багаже как бы, где-то там проехать, прокатить. Но не так все просто. Конкуренция в дзюдо очень высокая. Ты, если на секундочку остановился, твои соперники тебя тут же обгонят, скажем так. Ну, нельзя расслабляться, нельзя скажем, ну, останавливаться. Нужно все время профессионально относиться к своему делу, тогда будут результаты. Яркий пример этого Георгия Зонтарая. Думаю, что все-таки, ну, знаете, когда и удовлетворена, и немножко и расстроена. Все-таки медаль чемпионата Европы – это очень высокий результат. Но в финале, ну, как бы, белорусская-слуцкая была ну, по силам соперница. Раньше они встречались, Света и выигрывала у нее. Но здесь в финале Слуцкая хорошо подготовилась, тактически как бы, там, отключала рабочую руку свете и сумела потом еще и в партере перевернуть ее. Да. Ну, нормально, как когда человек выигрывает медаль, он всегда рад. Но на самом деле уровне любая медаль это радость. Ну, это понимают все там спортсмены, это никто, скажем так, близок к дзюдо, они понимают, насколько тяжело им, и любая серебро, бронза, это очень ну, как, большой результат для любого спортсмена. Ну, в первую очередь, Даша, ну, как бы, такая фантастически целеустремленная спортсменка, очень много тренируется, как бы, там, много делают ее родители, Светлана Кузнецова, Геннадий Белодет, то есть, ну, нацелены на результаты, ну, как бы, плюс, э где-то такой, как чемпионский дух, уже да, несмотря на то, что ей 16 лет, чемпионский дух, чемпионский характер у нее присутствует, потому что из четырех-три схватки она дополнительное время, сумела выстоять против соперниц, которые намного опытнее, намного старше, то есть, ну, как бы, я надеюсь, что это только начало большого спортивного пути, и победы будут еще дальше, будут более громкие победы. Че, очікувалась медаль вид Турчин, яка тоже молода и такая перспективная? Объективно, ее место 5 и седьмое, потому что, несмотря на победу на Гран-при в Тбилиси, есть ряд спортсменов, которые на пока просто выше ее классом. То есть, в принципе, ну, могла она выиграть Геланку Стивенса, набороться за бронзу, но взять медаль было очень сложно, потому что в этом месте 4-5 спортсменов, на которые она пока выше, просто выше классом ее. И же вопрос про Киджао. Насколько видно хочу какого-то больше выступ... uh, Да, хотелось бы, чтобы лучше выступил, ожидали. Но, к сожалению, не очень хорошая жеребьевка. В первом круге попал на грузина Гвинешвили, очень сильного спортсмена, и плюс неудобного соперника для него. К сожалению, ну, где-то бой дал, но дожать не смог и проиграл. Ну, Во-первых, Георгий возрастной спортсмен уже на момент по Олимпиады. было 29 лет уже, как бы действительно ну, до Олимпиады 4 года сразу желание было, потом было немножечко такое, как бы, может быть, апатия. Хотел завершать карьеру. То есть, скажем так, в несколько месяцев находился в таком подвешенном состоянии. Но потом все-таки ну, как бы, не то, что общими усилиями, решение принимал Георгий, как бы, ну, мое мнение было, что этот год поборится, а потом посмотрим, как бы, в 20, 29 лет заканчивает, ну, 33 уже много, но в 29 заканчивает рано. Где-то еще с кем-то, наверное, он там общался, там, ну, все-таки решил продолжить карьеру, видите, как, как, видите, не зря, потому что есть еще порох в пороховницах, тоже, если Даша боролась с соперниками на 8-10 лет старше, то Георгий, наоборот, боролся с соперниками на 8-10 лет младше. И, как бы, ну, это тоже, это не просто бороться, когда, там, так, молодые, там, горящие желания побежать Побеждать ребята, которые там стремятся на Олимп, а ты уже такой как бы, умудренный опытом, сми, там, так седой воин тоже не очень просто. Но Гео доказал, знаете, как я всегда говорю, что в какой бы форме Георгий не находился, в на любых соревнованиях во время любого старта он опасный соперник для любого спортсмена и всегда может претендовать на медаль. То есть за счет своих тоже таких, так, лидерских качеств, морально-волевых качеств. И сейчас он показал, то есть он тяжело теж начинал, раскачивался, но к финалу уже как бы, раскачался и легко, легко разобрал словено-гомбак. Я шутил, говорю, что как лев, который вышел на охоту, вначале он так опасно, там, скушал кролика, там, скушал лисичку, а потом уже начал гнаться за, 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 за большей дичью, за более крупной дичь, Так и Георгий, то есть вначале осторожно, а к финалу, конечно, же, он набрал обороты и блестящей победы выиграл в финале.